Макс, уйди от Шурка! Ну просто наблюдай за машиной, да и все. Как обычно, головой. Уа, дым. Дизель Power. Испугалась немножко. Бум, зеркала нет. Ой, бля, как жестко. Стой, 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 давай еще. Макс, так нечестно! А у него перед не работает. Ну, твое колесо буксовало? Ну, отключен. Включи передок!
Кто там следующий? Давай есть. Сам себе режиссер, Макс. Юра, ты следующий. Здесь глубокая яма. Колея большая по центру. Давай в разрез. Давай, время, цигель. Выйдем, тут еще дорога есть. О, туда не надо. Ты что? Блять, это было страшно. Он мостом выгреб тут половину острова этого. Там, вон внизу. Половина кучи. А что мне делать теперь?